Удивительное дело. Я нахожусь в одном из районов города. Вот я сейчас повернусь, чтобы вы могли увидеть. Это вот здесь вот сзади меня находится дом. Здесь впереди находится трасса. Вот сейчас мы ее увидим. Тут машины едут. Вот видно. Вот машины. Одна, другая. И вот этот гроб здоровенный. И когда заходишь в этот немного, это еще же не дворик даже, заметьте. А тут вот машин тоже стоят, еще один дом большой. И вот так вот. И уже здесь воздуха не хватает. Представляете себе? То есть это удивительно. А стоит только выйти на дорогу, например, вот на вот эту. И там уже есть простор для ветра. То есть он гуляет, ну в смысле движется. И там уже дышать легче. Сейчас градусов 30 где-то температура. То есть это, ну, довольно, как бы, ну, тепло, то есть очень тепло. Ну, для меня не жарко, я как-то привык. Вот. А живу я в Молдавии. Ну и, соответственно, здесь в основном тепло. И вот мы сейчас идем, сейчас я хочу показать дорогу. Вот эта дорога, мы поворачиваемся, она здесь. А потом вот здесь. Видно, да? И вот здесь уже сразу чувствуется дуновение ветра. То есть буквально. И я хочу сказать, что это по-настоящему легко дышать. То есть вот эти высотные здания, они не дают двигаться ветру, поступать солнцу и движению, как бы и влаге, и всего остальное. И поэтому получается, что человек, ну, в таких вот биотопах, по сути дела, ну, перегородки считайте, с одной, с другой, с третьей, и дышать уже нечем. Естественно, что это, ну, никак не удлиняет жизнь обычного человека. Поэтому, безусловно, я могу сказать, что эта цивилизация, которая не созвучна природе, она, по сути дела, является варварской. То есть у них нет понимания, как должно быть построено, так, чтобы это не наносило вред и было в созвучии с гармонией. Вот даже троллейбус, он вроде как бы и безвредный, ну там где-то станция работает, но грохот от него просто колоссальный. Смешно, но маршрутка вот рядом остановилась, она и то тише работает, чем вот эта ерунда. Ну что еще можно сказать? То есть это настоящий дурдом, и я могу сказать, что если вы живете где-то подальше от города, и у вас есть возможность зарабатывать как-то через интернет, хотя тут тоже сидение у компьютера, ну, здоровья не прибавляет, тогда я думаю, что вы почувствуете вкус, а если у вас еще будет пассивный доход, чтобы вы, по сути дела, не сидели прямо возле интернета и там не работали в интернете, тогда вы получите, ну, большую выгоду. Если вы хотите узнать, кстати, как это сделать, я могу вам, ну, дать ссылку, где вы зарегистрируетесь в компании и начнете продвигать, и со временем начнете зарабатывать. Ну, а дальше уже все в деталях. Ну, это так, я между делом. А так, конечно, первое, что я хотел сказать, это вот про вот это вот кошмарище. Оно высотное, это где-то 9-этажный дом. Вот, видно, да? Вот он, вот он, вот он. То есть, вот он, впереди. 9-этажный дом. Ну, естественно, что это... Вот, видите, такое. Это еще здесь не закрыто, а бывает, что в дома заходишь, а там кругом вот эта история. Ну вот, пожалуй, все. До встречи. Пишите, звоните. Надеюсь, вам пригожусь. Сам я занимаюсь медитациями лет уже где-то 30. Ну, у меня просто с детства были духовные переживания, и благодаря им я стал уже интересоваться, что это, как это, почему у меня сознание вдруг изменяется, я начинаю видеть какие-то другие миры или другие энергии, которые в обычном внешнем сознании люди обычно не наблюдают. Ну вот, собственно говоря, и все.